пошло. Здравствуйте, мы в батальоне Айдар. Хочу передать привет батальону Айдар сразу нашим всем украинцам, которые помогали нам доставить сюда армейскую помощь. Хочу всем скептикам Кировограда сказать, что... что политик Александр Сосов Владиславович здесь находится в зоне АТО, непосредственно в батальоне Айдар. Так что кто там говорил, что с Киева эту команду? Я вас сразу утверждаю вам, что он здесь, он с нами будет. Сегодня мы все в счастье и находимся здесь. И я рад, что в нашем батальоне действительно есть такие люди. У нас в батальоне теперь есть депутаты областного совета, депутаты народного мэр города, ну, городской голова я. И теперь у нас есть настоящий губернатор одной из областей Украины. Поэтому я считаю, что те люди, которые распускают всякие слухи, Сначала думают перед тем, как говорить, и узнают. А вчера мы с Валей были... Да, были... Ну, Продолжаю. Вчера геннадий, мы заезжали в да, да, москаля, москаля, заезжали в город Северодонецк, это теперь там находится административный центр Луганской области. А сегодня мы все вместе, в счастье, раздавали подарки детям. Поэтому Кировограду привет, и я думаю, лучший привет передаст губернатор Кировоградчина. Кировоград <ква> Кировоград forever.